Хоррор мертв, пока кто-нибудь не подует в костяную дудку и не заставит труп жанра дергаться в конвульсиях. «Свист» — это именно такая попытка. Шумная, кровавая и чертовски неровная. Если вы ждали мессию от мира ужасов, то спойлер — это не он. Но скучно вам точно не будет. Я попала на этот фильм почти случайно. Мои ожидания были на уровне плинтуса. Очередной фильм про проклятый предмет. Серьезно? Но «Свист» умудрился меня зацепить. Не своей гениальностью, а тем, как отчаянно он пытается быть крутым, наступая на собственные грабли. Этот фильм как свидание с бывшим. Ты знаешь, что все закончится плохо, но искры летят так красиво, что ты остаешься до финальных титров.